Глухой подозрительный стук впереди справа. Во время движения это очень сильно нервирует. Опасаешься, как бы чего ни случилось. В аварию попадать никто не хочет. Первое, что приходит в голову, это стойка. Шаровая опора, колесо в конце концов. Колесо может стучать, если не до конца закручено. Хотя колесо вряд ли. Если оно нормально затянуто, то какие с ним могут быть проблемы? В итоге, как всегда, то, о чем даже не подумаешь. Это вода. Да, обыкновенная вода в бочке стеклоомывателя. Вода бьется о стенки бачка, создавая как раз этот глухой стук. Вот ни в одной машине такого нет, а в гарантии есть. Вот хочешь спросить того, кто проектировал и собирал этот автомобиль. Вы специально так делаете машины, чтобы народ всегда ездил на измене?